Тише, покажите, у меня есть. Мы в новом зале, очень большом зале. Смотрите, здесь разные машиночки. Здесь это пикап. Машиночка очень красивая. Смотрите, вот. Здесь большой автобус. Большой автобус. Погрузчик. Он еще двигается. Там здесь это вот этот какой цемент собирают. Вот здесь цемент. Такой бурный. Очень все красивые. Здесь машины. Здесь такие какие-то. Это книжечка. Вот это тоже продается в входе. Здесь разные животные. Я пока буду показывать 3 штуки. Здесь такой очень красивый. Это зайчик, попрыгайчик. И белка, попрыгайка. Это лиса, хитрая лиса. Вот. И это вот такой. Это вот здесь разные тоже штучки. Смотрите. Вот. Это пчелы. И вот такие. Здесь такие, посмотрите. Яйца, посмотрите. Очень красивые штучки. Смотрите. Это старинная пазла. Самая старинная. Это в магазине. Это первые пазлы были. Ну, сейчас есть много разных пазлов. Но это первые пазлы. Сейчас я вам покажу весы. Посмотрите. Вот здесь разные камешки. Смотрите. Вот сюда один ставить. А вот сюда второй ставить. Смотрите. Вот это тяжелее, чем. Но если я его беру, тогда, ну, да, действительно он тяжелее. Вот старые весы. Тяжелее. Вот, это такие весы. Тут я пропала. Сейчас не видно. Это разные, вот посмотрите. Это такие пазлы старинные были. Здесь кристаллы. Кристаллы очень красивые. Я хочу вам показать, какой мне нравится. Мне вот этот и вот этот нравится. Один фиолетовый, а один вот такой. И это похоже на квазар. Вот это кристаллы. Очень красивые. Вот. Потом корабль. Самый красивый корабль. Это площадка для самолета. Большой, а здесь на имени в России, вот здесь чуть-чуть такая, смотрите, очень красивая, а вот такая она реальная.
старинный глобус. Разные здесь старинные вещи. Очень красивые, красивенные, можно сказать. Вот здесь разные вот такие книжки. Это лабурная машина, лабурная, для лабура. Очень красивая. Разных таких бутылок, специально для лабура. Здесь вот такие, смотрите. Вот это кости от улитки. От улитки. Здесь улитка. Конечно же, улитка. Здесь это следы. Это очень старые следы. Смотрите, это очень старые. Они собирались миллионы. День, каждый день он собирался. Это фрукты. Но это уже почные фрукты. Смотрите, это почные фрукты. А если уже вот такие витамины, например, на яблоках или грушах, витамины становятся вот такие. Это старый вот такой микроскоп, очень старый. Здесь разные, это бомбочки разные, старые, это вот такие штучки. Очень красивый зал, я вам сейчас покажу зал, вот такой, очень большой. Вот. Это старые, это баночки с шпротами. Очень много. Это все стекло, смотрите, я лечу. Вот так делаю. Вот, я вам говорю, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал, Зайди Абонент, пока включайте меня на канале. Мы увидимся завтра. Пока-пока.